нашей литературной кофейни на втором этаже начнется презентация книги «Вечность повседневности. Правила христианской жизни из опыта общины отца Алексея Мельничева». Новая книга и представляю и Марина Михайлова. Качество переводчика. Ждем вас от свободы 19:00. Ah oui, si, c'est vrai. Regarde. Marisa fait les amis. Добрый вечер, дорогие друзья. Разрешите вас поприветствовать. Мы рады приветствовать вас в буквоеде, в нашем парке чтения. Благодарим вас за то, что вы сегодняшний вечер четверга проводите с нами. У нас сегодня необычные гости. Вы уже слышите, да, у нас здесь даже не только русская речь, но и французская. Сегодня у нас будет чудесная презентация новой книги издательства Никея. Давайте поприветствуем наших сегодняшних гостей. Книгу написала Полин де ла Вилле-Жигю. Представит нам сегодня эту книжку ее семья. Тири, сын Эми и Максим. О, я всех выучила. Да, друзья, welcome. Помогать нам будет переводчик Марина Михайлова, да, так что вот, да, тоже аплодисменты, Марина сегодня не меньшую роль играет. И, конечно, я приглашаю вас всех активно участвовать в разговоре, у вас у всех есть возможность задать какие-то вопросы, может быть, подискутируем, поговорим. Держитесь максимально свободно, чтобы всем было комфортно. У нас идет видеосъемка, поэтому мы сможем пересмотреть эту презентацию и там, послушать еще раз какие-то ответы на вопросы. Так что, друзья, добро пожаловать в наш вечер. Ну что же, начнем. Тири, не могли бы вы сказать пару слов о книжке? Да, все работает. Для Марины второй микрофон. Bonsoir, mesdames, bonsoir, messieurs. Добрый вечер, дамы и господа. Écoutez, je suis évidemment très heureux d'être parmi vous pour parler de ce travail de mémoire de mon épouse, Pauline. Я очень счастлив, что сегодня могу быть с вами и рассказать немного о работе моей супруги Pauline. Pauline a travaillé les dernières années de sa vie sur ce livre, ce mémoire du père Mitchoff. Et je dirais que le père Mitchoff l'a accompagné de manière extrêmement intime sur un plan intellectuel et sur un plan spirituel pendant ces dernières années de l'épreuve de sa maladie. Ça a été un soutien intellectuel et moral tout à fait extraordinaire. C'est pour ça que je suis très heureux de vous en dire quelques mots ce soir. Я хочу сказать вам, что на протяжении последних лет своей жизни, которая была отмечена тяжелой болезнью, Полин работала над этой книгой, и отец Алексей Мельничев, можно сказать, стал ее спутником и наставником в эти непростые последние годы ее жизни, и он не только на уровне интеллектуальном, но и на уровне духовном ее очень поддерживал. Pauline avait rencontré, avant les années, à la fin des années 80, elle avait rencontré le père Alexandre Maine, qui était un fils spirituel du père Mitchoff et qui avait probablement parlé du père Mitchoff à Pauline. Полин в конце 80-х годов познакомилась с отцом Александром Менем, который в некотором смысле был духовным чадом отца Алексея Мельничева, был воспитан в духе его общины, и, возможно, он ей рассказывал про отца Алексея Мельничева. Et la mémoire du père Mitchoff n'était pas inconnue en France, où, comme vous le savez, il y a eu un grand nombre d'émigrés orthodoxes et qui ont su conserver la mémoire d'un certain nombre d'éminentes personnes, d'éminents personnages. Et le père Mitchoff était dans la mémoire notamment
de ce chercheur russophile français qui s'appelle Yves Amand. Имя и память отца Алексея Мечева были известны во Франции, поскольку было достаточно много иммигрантов, и они помнили о людях, которые внесли большой вклад в духовную жизнь России, и поэтому отец Алексей Мечев был известен не только русским иммигрантам, но и некоторым исследователям французским, в том числе Иву Аману, такому знаменитому русисту, слависту. Alors Pauline, mon épouse, n'était pas à proprement parler une intellectuelle. Elle était russophile, elle parlait russe et elle avait reçu par sa mère et par ses ancêtres plus éloignés, dont l'un d'entre eux a été l'un des derniers ambassadeurs de France ici à Saint-Pétersbourg. Pauline a reçu une culture russe, et puis elle a reçu une sensibilité, une attention particulière, un amour particulier pour la spiritualité orthodoxe. Полина, в строгом смысле слова, моя супруга не была интеллектуалом, но она была русофилом, потому что ее семья на протяжении нескольких поколений была связана с Россией. Среди ее предков был граф Монтепелло, это был посол Франции в Петербурге при Александре III. И в этой семье на протяжении нескольких поколений изучали русский язык, русскую культуру. И Полин очень любила Россию и знала ее хорошо, она говорила по-русски. Alors, le livre du Père Michnoff, le livre qu'elle a voulu écrire, c'est pour rendre hommage à un homme qui a beaucoup compté dans sa propre vie spirituelle. Pourquoi? Эта книга об отце Алексее Мечеве, книга о человеке, который внес огромный вклад в духовную жизнь. Почему именно? Parce que le Père Michnoff était, à ses yeux, à la fois issu d'une tradition orthodoxe classique, avec notamment cette culture du starets qu'il avait reçu lui-même en fréquentant un certain nombre de starets d'Optina Pustin, mais aussi une ouverture extraordinaire sur l'émotion de l'Esprit Saint qui lui ont permis de proposer à sa communauté de la Maloseïka à Moscou, à Saint-Nicolas-des-Érables, une façon de vivre un renouveau spirituel tout à fait extraordinaire. Отец Алексей Мечев был интересен Полин, поскольку он является такой очень сложной и прекрасной фигурой, потому что, с одной стороны, это представитель классической русской православной традиции. Он был очень близок к старцам Оптиной пустыни, которую часто посещал. Он сам был старцем. А с другой стороны, это человек, который сумел создать абсолютно новую общину и открыть новые духовные пути. Его церковь, святителя Николы в Клёниках, российская община, это некоторая новая духовность, которая сложилась в России. Et il a permis à cette communauté paroissiale qu'il a su attirer
apporter une sainteté nouvelle et une façon de vivre chrétiennement nouvelle dans un monde qui ne connaissait pas Dieu, qui ignorait Dieu, qui avait, je dirais, perdu Dieu. Так что вот эта книжечка об отце Алексее Мечеве – это история про человека очень простого, но абсолютно послушного духу, который открывает ему новые пути, новый способ святости и новый путь христианской жизни в большом городе, внутри ситуации, где нелегко быть христианином. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, книжка вышла сейчас у нас в России. Она до этого была издана во Франции или в других каких-то странах, или она новая для всех? Le livre est paru à Russie. Est-ce qu'elle a été déjà publiée en France ou bien c'est la première pour tous les pays? C'est la première. Et je voudrais rendre hommage à Marina, qui est премьера, и Thierry хочет мне сказать спасибо. Voilà, parce que Marina est une amie historique de Pauline, mon épouse, et elle a compris l'intérêt du témoignage du père Mitchoff, et elle a voulu donner une suite au travail de Pauline en le traduisant d'abord en langue russe, qui était la langue évidemment de notre starets, le père Mitchoff. Мы с Полиной были дружны много лет, и после ее смерти я поняла, что ее работа она должна быть переведена на русский язык, потому что это очень важное свидетельство об отце Алексее Мечеве. Можно я скажу просто два слова? Конечно. Дело в том, что мне кажется, что самый важный дар, такой человеческий, не обязательно христианский, церковный, но очень важное свойство для того, чтобы быть человеком, это иметь мир между людьми. Потому что мы живем в обществе, которое полно разделений. И люди все время соперничают, они все время ищут каких-то различий друг с другом, и эти различия возводятся в такой принцип, из-за которого можно вести войну. Не обязательно войну с оружием, но просто какой-то дух противоречия и борьбы очень силен в мире. А вот противостоять этому могут только люди, которые как раз ищут понимания и хотят слышать и слушать другого человека. И для меня Полина это человек, который принадлежал к французской культуре, будучи там пламенным католиком. Этот человек сумел услышать православие так, как мы его иногда не слышим. Потому что она смогла полюбить отца Алексея Мечева и сказать о нем очень простые и очень существенные слова. То есть она смогла увидеть его личность во всей ее красоте, увидеть его духовный путь во всей ее важности и показать это как такую прекрасную историю. Потому что книжечка эта написана с большой любовью, с большой теплотой, и это свидетельство того, что люди разных культур, разных традиций могут быть открыты друг для друга. Потому что вот где тот московский старец, и где эта французская славистка, которая жила на полвека позже. Но они встретились. И это означает, что в принципе встреча между людьми возможна, она бывает. Так что это очень замечательная книжка, как свидетельство любви и мира. Я вас очень поддержу, ваши слова, и она написана очень легко. Она очень доступно читается, я думаю, абсолютно любому поколению. Я уже молчу про какое-то совершенно волшебное, подарочное ее воплощение. Она очень такая уютная, как в Хьюге стиле. Скажите, пожалуйста, Thierry, а как ваши дети, да, вот это трое наследников у вас, Полин, как они относятся к правилам общины Алексея Мечева? Есть там краткое правило благочестивой жизни. Соблюдают ли они, вот, на ваш взгляд? Потом мы можем ребят спросить. La question, est-ce
Il avait chrétien donné par Alexis Michov. Est-ce que vous respectez l'expérience du père Alexis? Alors, je crois que le père Alexis Michov est précurseur dans l'expérience spirituelle du 20e siècle. Pardon. Я думаю, что отец Алексей Мичев в некотором смысле предвосхитил очень важный духовный опыт XX века. Et il a vécu dans des moments absolument dramatiques de l'histoire de la Russie. Il a vécu des grâces très très particulières, notamment de proximité, d'union spirituelle avec le Seigneur, avec le Christ, qui lui a donné des grâces de compassion, des grâces de douceur, des grâces d'humilité, des grâces de clairvoyance, des grâces d'écoute. Et il lui a donné également une extraordinaire intelligence pour animer de manière relativement informelle, mais de manière très forte, pour animer des communautés chrétiennes. Я думаю, что отец Алексей Мичев прежде всего получил от Господа Бога в такие трудные для церкви, для общества русского времена огромные духовные дары. А именно, он обладал благодатью слушания, у него был дар понимания, у него был дар сочувствия, сострадания, дар слышать другого человека и чувствовать его. И я думаю, что все это, прежде всего, и является основой его духовного опыта. Le père Michov avait une vie spirituelle, en fin de compte, très simple, axée sur la prière et axée sur la charité. У него была очень простая духовная жизнь. Он не был каким-то таким сложным человеком. Было две таких линии самых главных. Это молитва и милосердие, сострадание по отношению к другим людям. Avec une considération, une attention très particulière, très inspirée pour la vie quotidienne, pour chaque détail de la vie quotidienne. И его внимание духовное было обращено к повседневной жизни. Вот он не оставлял без внимания никакую деталь нашей повседневности. Et il vivait aujourd'hui et maintenant dans la grâce de l'immédiat. И у него была такая особая благодать, особый дар. Он жил в настоящем моменте. Вот присутствовал здесь и сейчас, в полноте. Et il était entièrement soumis et obéissant à la grâce de l'Esprit Saint. Et en ça, le père Michov est précurseur. Et la vocation qu'il a reçue est évidemment donnée, offerte pour l'Église orthodoxe, mais elle est beaucoup plus universelle. Et nous, catholiques en France, 70 ans après, on a reçu, à travers d'expériences similaires, des grâces comparables. И самое удивительное в отце Алексее заключалось в том, что он во всей полноте присутствовал в повседневной жизни, он был очень простым человеком. Но в то же время вот в этой глубине повседневности, внутри большого города, с его такими трудными обстоятельствами, он умел слышать постоянно голос Святого Духа и быть послушным ему. И это делает его опыт невероятно актуальным, потому что отец Алексей не только принес большие дары православной традиции, но можно сказать, что это человек, который всему миру открыл некоторый путь. И во Франции спустя 60 лет после смерти отца Алексея Мичева, уже в 80-х годах 20 века, появились общины, которые жили по очень похожим принципам. Maintenant, pour répondre à votre question à laquelle je n'ai pas répondu, je vais laisser ma fille féliciter. А теперь вот, чтобы мои дети ответили на ваш вопрос, на который я не ответила, я предлагаю Фелисите сказать несколько слов. Je pense que le message profond du Père Michov, c'est comment vivre dans le monde sans être du monde. Я думаю, что самый глубинный такой
порыв, вдохновение отца Алексея Мечева заключается в том, чтобы жить в мире, но не растворяться в нем, не быть поглощенным этим миром. Il disait que le nouveau désert d'aujourd'hui se situait au cœur des villes. C'est dans les villes, dans l'artifice et dans le matérialisme que se situe la sécheresse et la pauvreté de l'homme d'aujourd'hui. Отец Алексей говорил иногда, что пустыня, раньше такие подвижники уходили в пустыню, но он говорил, что сейчас пустыня – это большой город, потому что в большом городе так много вещей искусственных, так много поглощенности материальным, что человек здесь как в пустыне сейчас живет. И все трудности пустыни мы переживаем в больших городах. Сухость сердца, да, такое отсутствие воздуха и питания, воды живой для жизни. Alors, comment résister? C'est toute la question. И как этому сопротивляться? Вот в чем вопрос. Et les enseignements du Père Mitchoff sont assez clairs. Il y a donc la prière. И как этому сопротивляться? Отец Алексей Мечев на это дает простые ответы. La prière Во-первых, это quotidienne. молитва, ежедневная молитва. La prière quotidienne, la confession régulière et l'Eucharistie le plus souvent possible. Регулярная регулярная исповедь, да? И, наконец, причащение как можно более часто. Je pense que ce sont ces trois pistes qui nous donnent pour grandir en amour et pour grandir en compassion pour chacun d'entre nous. Я думаю, что вот если человек этим простым путем движется, то он может возрастать в любви и милосердии, к чему, наверное, призваны все мы, каждый человек. Que j'y arrive personnellement, ça Но c'est une autre histoire. могу ли я сама так жить? Это уже другой вопрос. Mais je pense qu'il faut se laisser enseigner par le Père Mitchoff pour se rapprocher du Christ aujourd'hui. Но я думаю, что опыт отца Алексея Мечева показывает, что можно приблизиться к Христу в повседневной жизни сегодня. Et enfin pour terminer, avant de laisser la parole à mon frère Émy, Может быть, я бы передала слово моему брату Эме. l'un des grands enseignements aussi du Père Mitchoff, c'est qu'un chrétien qui est seul est un chrétien qui est en danger de mort. Et le Père Mitchoff m'a convaincu de cela. Il faut que nous vivions en communauté pour ne pas se laisser, pour se rapprocher du Christ. Les liens fraternels, la prière communautaire nous permet de faire corps, de faire unité, de faire communion pour se rapprocher au plus près du cœur de Jésus. Отец Алексей Мечев любил повторять эти старые слова отцов монахов, что христианин, который один, это человек в опасности, потому что именно общинная жизнь и такое вдохновение общины, когда мы поддерживаем друг друга, когда мы молимся друг за друга, вот это позволяет нам по-настоящему исполнить свое такое человеческое призвание, христианское призвание. Je vais essayer d'ajouter quelque chose, même si presque tout a été dit. Ну, я бы, наверное, попытался что-то добавить, несмотря на то, что уже почти все сказали. Mais moi, ce qui m'a vraiment marqué dans la spiritualité du Père Mitchoff, c'est ça, c'est le fait que le Père Mitchoff disait que ça ne servait à rien d'aller chercher la charité à l'autre bout du monde, etc., mais qu'elle se situait à l'endroit où on avait été placé et à l'instant où on était. Меня очень поразило в словах отца Алексея Мечева высказывание о том, что иногда мы хотим отправиться на край света для того, чтобы там кому-то делать добрые дела. Но на самом деле те люди, которые нуждаются в нашей милости, они находятся прямо здесь.
И момент, когда мы можем сделать kому-то добро, это вот сейчас. Et donc c'est une spiritualité qui ne prône pas l'extraordinaire, mais qui prône la simplicité. Et par exemple, à la fin du livre, il y a une citation moi, qui m'a vraiment beaucoup touché du père Main, qui résume un petit peu cette spiritualité. И таким образом духовность отца Алексея Мечева – это духовность глубокого реализма. Вот будь таким, каким ты можешь, да, светлым, там, где ты находишься сейчас. И в конце этой книги есть цитата из отца Александра Мейна, которая очень меня тронула. La citation n'est pas exacte, mais il dit en gros, on m'a donné l'occasion de semer, donc j'ai accepté de passer ma vie à semer. Et peut-être que de ces graines, peut-être que beaucoup de... Enfin, je connais je ne suis pas fou, je connais l'esprit des gens. Beaucoup de ces graines finiront mortes sur le côté du chemin, mais peut-être qu'une graine jaillira. Et une graine qui jaillit, c'est déjà suffisant. Отец Александр Мейн, он сказал: я знаю, что мне была дана возможность разбрасывать семена, сеять, ну вот как в Евангелии, да, в притче о сеятеле. И он говорит, что я не дурак, я понимаю, что очень многие семена упали на каменистую почву, на обочину дороги, и из них ничего не выйдет. Но это не значит, что все было впустую, потому что даже если из одного семени произрастет прекрасное растение, этого достаточно. Спасибо большое, ребята. Мартин, добавите что-нибудь? Нет, вы можете не смеяться, я объясню почему. Мне просто кажется, что вы, как никто другой, другие, да, ближе всего к автору. Марина, в том числе, человек, который дружила с Полиной. И вы трое высказываете какие-то разные вещи, выдержки из этой книги. Это для меня самое главное, это презентация. Несколько поколений высказывают разные вещи. Vous êtes dans la même spiritualité, donc ce que vous pouvez dire, c'est très important pour nous et pour le livre. Ведь у нас здесь тоже разные поколения присутствуют, вот мы уже столько всего услышали. Что вы скажете? Il y a des générations différentes, c'est important. J'avoue que comme Aimé, je ne sais pas très bien ce qu'il faut rajouter, je trouve que l'essentiel a été dit. Mais moi, ce qui m'a beaucoup marqué effectivement dans la spiritualité de Michov, c'est le regard qu'il porte sur ses ouailles, sur ses enfants spirituels, et le fait qu'il avait un cœur compatissant. Il portait également un regard divin sur eux. Il voyait tout à travers eux, avec une simplicité des plus touchantes. Et c'est cette image du Starets qui nous guide, qui regarde, qui pousse ses fidèles à grandir, à mourir à eux-mêmes. Et oui, c'est ça qui m'a le plus touché dans l'image de Michov. Меня очень тронуло в этой книге то, что современники говорили об отце Алексее Мечеве, что у него был удивительный взгляд. Когда он говорил с кем-то, то этому человеку казалось, что отец Алексей как бы думает только о нем и существует только для него. И у отца Алексея было удивительное свойство видеть человека и укреплять его в таком человеческом достоинстве. И он был старцем, то есть старец — это не тот человек, который дает указания, кому-то что-то объясняет. Это человек, который слушает, который умеет так выслушать другого, что человек расцветает и укрепляется. Вот мне это кажется важным. Спасибо большое. Друзья, если у вас у кого-то возникают вопросы, вы поднимаете руки, я к вам подойду, и мы в формате дискуссии сегодня очень готовы работать. Я бы хотела задать вопрос относительно общины вот этой новосельской, да? То есть история и религия всегда идут бок о бок. И история нашего государства в те самые годы, которые пришлись на закат жизни Алексея Мечева, были достаточно тяжелые. Там революция, смена власти, которая веками была в нашей стране, и отношение к Богу в целом и к вере тогда было тоже очень пошатано. Были ли какие-то трудности, связанные с этим у общины, и как община вообще смогла развиться в этот период?
Можно я отвечу на этот вопрос? Да, пожалуйста. Дело в том, что конец XIX века – это время, которое немножко похоже на наше время. В каком смысле? Формально тогда вся страна была православная. И сейчас тоже очень много людей, которые там крест носят на шее. Ну так, их спросишь, ты кто? Они скажут, ну, конечно, я православный. Но вместе с тем это почитание православия, ну, такое уважение к православию, причисление себя к православию, оно было очень далеко от жизненной практики. И отец Алексей Мечев, он хотел создать общину, в которой, во-первых, будет очень очевидно человеческое отношение друг к другу, то есть видеть другого, заботиться о нем, вот вместе проводить жизнь, действительно входить вместе в какие-то трудности. И поэтому в его общине, во-первых, были личные отношения между каждым и каждым. И это было очень не похоже. Служил в Москве, большой город. Там были приходы, в которых никто никого не знал. Ну, то есть люди приходят, и они после службы сразу идут домой и даже не разговаривают. А он создал действительно семью. И вот это очень важно. А вторая вещь, которая, мне кажется, очень важной, это то, что он учил своих прихожан обходиться без священника. Вот почему его община сохранилась там, в 30-е годы, когда его сын, отец Сергий Мечев, был арестован и церковь закрыли. Потому что уже отец Алексей, вот в 10-е годы, в начале 20-х, он говорил, что наступят трудные времена, когда не будет ни храмов, ни священников. Но вы должны быть вместе в какой-то любви, простоте, молитве и чтении Священного Писания. То есть у них была некоторая основа жизни. И поэтому вот эта община, она смогла выжить даже тогда, когда начались очень жесткие, настоящие такие гонения. Вот в чем секрет. У меня вопросик. Пожалуйста. Я к вам подойду. А вы знаете, вот у меня на родине, на Волге, приехал французский священник, сказал, что во Франции ему плохо, и он приехал, сейчас служит там в христианском храме. Чем это объяснить, что все священники сейчас убегают? Ma maison est à Volga, dans une petite ville à côté de Volga. Et il y a un prêtre français qui est venu vivre avec nous. Et il a dit qu'en France, c'est très difficile d'être chrétien. Et il y a les prêtres qui s'en vont de France. Est-ce que vous pourrez donner le commentaire, dire quelque chose? La foi en France connaît un double mouvement. Tout ce qui était traditionnel s'effondre. Во Франции сейчас, вот что касается веры христианской, такое двойное движение. С одной стороны, все, что было традиционным, находится в стадии разрушения. Вера разрушается. Tout ce qui était transmis par la tradition familiale, par la culture traditionnelle, disparaît ou a disparu. Все, что передавалось раньше за счет национальной или семейной традиции, сейчас исчезло полностью или исчезает. L'église traditionnelle séculière est en train de disparaître. Традиционная церковь, такая секуляризованная, она действительно угасает сейчас, исчезает. Mais le Seigneur ne laisse jamais ses peuples. Но Господь никогда не бросает, не оставляет свой народ. Et aujourd'hui, depuis 50 ans en France, il y a un renouveau spirituel à travers justement des communautés nouvelles. И уже, наверное, лет 40-50 назад во Франции началось такое духовное обновление, которое связано с общинами христианскими, с новыми общинами. À travers des charismatiques. Это такой духовный, харизматический опыт. Très
similaire à celle qu'a connue 70 ans avant le père Mitchoff à Syndicat Indésirable. И это очень похоже на то, что переживал отец Алексей Мичев в своем приходе святого Николы в Клюе. Et là où on pensait qu'il n'y avait plus de braise sous la cendre, И мы думаем, что сейчас мы строим уже не на песке, il y a un feu nouveau incroyable. и что сейчас какой-то новый огонь веры. Est-ce que Félicité, tu peux dire un mot? Фелисите, вот можешь ли ты сказать какие-нибудь слова по этому поводу? Et la jeunesse. Bien oui, je pense que l'Esprit Saint souffle là où il veut. Et, Я думаю, что Дух Святой дышит где хочет. et nous entrons dans une forme de résistance au monde. Et c'est la raison pour laquelle les communautés qui ont jailli en France, comme par exemple la communauté de l'Emmanuel, dans laquelle mes parents font partie, et qui est très proche de celle du Père Mitchoff, permet aujourd'hui aux jeunes de redécouvrir le message du Christ. Я думаю, что вот эти новые общины христианские, которые объединяют и священников, и мирян, и людей разного состояния жизненного, и это очень похоже на то, как была устроена община отца Алексея Мичева. Вот в частности, это община Эммануэль, которой принадлежала и Полин де ла Виль, и Тири. Я думаю, что эти общины помогают молодым людям найти свою веру. Je pense que les jeunes aujourd'hui en France ont soif de vérité. Я думаю, что молодежь во Франции сейчас очень жаждет истины, стремится к истине. On soif de vérité, on soif d'amour, on soif d'absolu, on soif aussi de sainteté. Есть жажда любви, истины, абсолютного, и есть жажда святости даже. Et le Christ, et le message du Christ nous attire encore aujourd'hui. Donc il y a de l'espérance en France aujourd'hui. И есть много людей, которым действительно слово Христа и его учение интересно. Так что, я думаю, что для Франции есть надежда большая. Мы будем крестить пальчики, чтобы так и было для всех, для нас. У меня такой вопрос, связанный, наверное, так больше, может быть, порассуждать нам. Вот в правилах христианской жизни, в кратких правилах благочестивой жизни, да, у отца Алексея Мичева очень тесно переплетается просто праведная, простая жизнь, да, с благодарностью каждый момент Богу в молитвах и так далее. Вот сейчас все современные, большинство, не буду говорить все, батюшки все-таки проповедуют, что люди должны приходить именно в церковь молиться. Как проповедовал отец Алексей Мичев, и как все-таки правильнее, хотя бы просто так про себя постоянно благодарить за все, что тебе дано, или все-таки нужно приходить именно в общину и в специально отведенном месте церкви вот, благодарить, молиться. Как вы считаете? Может быть, вы сошлетесь на отца Алексея? Alors, la question c'est, Père Alexis Mичев, dans ses règles de la vie chrétienne, il dit qu'il faut rendre grâce au Dieu dans chaque moment de sa vie. Par contre, il y a beaucoup de prêtres qui disent que c'est l'Église l'endroit de prière. Et il faut aller à l'Église et être en règle, en tradition, et rendre grâce comme l'Église nous propose. Et qu'en pensez-vous? Qu'est-ce que c'est? Quelle est l'importance? La prière personnelle et permanente, simple dans la vie quotidienne, ou bien la prière communautaire? Я поясню, почему я спросила. Просто вот сейчас, во всяком случае, в России и во всяком случае у молодого поколения, ой, ну что мне идти в эту церковь? Бог во мне, я сама посижу, тогда поверю, когда будет нужно. Я сам там вспомню, помолюсь и все. Зачем туда ходить? Parce que la question pour beaucoup de jeunes en Russie, pourquoi aller à l'église?
Parce que moi, je crois en Dieu, Dieu est dans mon cœur, et peut-être je peux rester seule chez moi et prier. Et pourquoi il faut être partie de la communauté ecclésiastique? Je pense que les deux ne sont pas antinomiques en fait. Я думаю, что и личная такая молитва, и благодарность, и церковная, они не вступают в противоречие. On a besoin de l'Église pour recevoir les sacrements. Но для чего нам нужна церковь? Для того, чтобы участвовать в таинствах. Notamment l'Eucharistie et la confession. В таинствах Евхаристии и исповеди, прежде всего. On a besoin de l'Église pour parce que l'Église est notre mère. И нам нужна церковь, потому что это наша мать. On a besoin de l'Église pour se laisser enseigner, pour se laisser Потому что grandir. церковь нас учит, и мы можем расти в церковной общине. Pour découvrir les pères de l'Église, pour découvrir les saints, pour se laisser enseigner par nos aînés. Узнать много прекрасного от старших, про отцов церкви, про святых. Это большой опыт. Et en même temps, le Christ s'est incarné dans notre quotidien. Et je pense que nous sommes appelés à vivre la parole de Dieu au quotidien, tous les jours dans notre vie. Et c'est la raison pour laquelle rendre grâce à Dieu, parce qu'il n'y a pas de lumière à Saint-Pétersbourg aujourd'hui. Но к тому же, с другой стороны, мы же живем постоянно, и мы можем каждую минуту своей жизни благодарить Бога. Даже если сегодня было не так уж много света в Петербурге, но все равно это красота и жизнь, и за это можно сказать спасибо. Parce que tout vient de Dieu, et donc tout doit être rendu à Dieu. Потому что все приходит к нам от Бога, и за все мы можем Его благодарить. Je rajouterais qu'effectivement, notre Église est le lieu où on s'entraide entre frères et entre sœurs. Я бы еще добавила, что церковь – это такое место, где братья и сестры помогают друг другу. Et on apprend la charité. И это место, где мы учимся милосердию. Par tous les gestes quotidiens, par notre écoute. В простых каких-то жестах повседневной жизни, слушая друг друга. On a autour de nous, dans notre Église, beaucoup de saintes personnes. И в церкви много людей, которые знают, что такое святость. Et c'est en se connaissant, en se rencontrant dans notre expérience de Dieu, mutuellement, que nous faisons grandir tous ensemble. И поэтому мы все вместе, собранные в церкви, имеем шанс возрастать, становиться другими. Et c'est pour ça que je crois que l'Église a besoin de fidèles priants. Я думаю, что церкви нужны люди, которые молятся. Et les personnes priantes, que nous sommes, je suis sûr de ça, nous avons besoin de toute cette extraordinaire expérience de la charité que nous donne l'Église. C'est dans l'Église que nous sommes appelés pour exercer la charité, et c'est à travers l'Église que nous sommes amenés à aimer nos frères, à servir nos frères, à nous donner totalement à nos frères. И я думаю, что церковь – это именно такое место, где мы можем научиться любить кого-то, и быть кому-то полезными, и быть милостивыми кому-то. Le Seigneur, en nous quittant, a créé l'Église. Когда Господь уходил от нас, то Он создал церковь. Pour que nous apportions ensemble et en Église la bonne nouvelle à nos frères. Чтобы мы через церковь несли благую весть нашим братьям. Et n'oublions jamais que le premier des commandements, c'est de nous aimer les uns les autres comme il nous a aimés. И не будем забывать, что Господь нам сказал: любите друг друга, как я возлюбил вас. Et que si on veut pratiquer ce commandement,
eh bien, il faut sortir de notre solitude. И если мы хотим исполнить эту заповедь, мы должны выйти из своего уединения. Et puis participer comme une pierre vivante, participer à la vie de l'Église. И участвовать в жизни церкви. Можно я два слова скажу? Вот мне это очень близок, ваш вопрос этот, он меня очень... Потому что мы из России, ну, и мы это слышим часто. Да-да-да. Но дело вот в чем. Можно ли быть хорошим человеком, духовным человеком, добрым человеком без церкви? Можно. Можно. И я знаю таких людей, мы тоже знаем. Но церковь, тем не менее, это какое-то место, ну, понимаете, вот если на каком-то доме написано там «клуб рыболовов», и если я люблю ловить рыбу, то я, конечно, пойду в клуб рыболовов. Но там вот рыболовы более или менее умные, глупые, там, дурацкие или очень продвинутые. Но я там встречу, то есть людей по интересам. Если я хочу встретить людей, которым интересен Христос, то, наверное, мне надо идти не к рыболовам, и, ну, как бы, и даже не в буквоед все-таки, да, а идти в церковь. И я могу вам сказать, что вот в моей жизни церковь сыграла огромную роль, потому что только благодаря церкви я познакомилась с каким-то неимоверным числом прекраснейших людей, которых у меня не было бы шансов встретить, если бы я оставалась только в своей там семейной, дружеской или профессиональной компании. Например, я никогда в жизни не познакомилась бы с Тири, Фелисите, Эме и Мартином, если бы я не ходила в церковь. Вот Господь через церковь дает людей. Поэтому мне кажется, что это такое место, где ну, вот, строятся человеческие связи очень важно. Поэтому в церковь можно пойти просто из интереса. Не, ну, даже не для того, чтобы чему-то там научиться, а просто, потому что там людей много интересно. Je dis que sans église, j'ai jamais connaissé la famille de l'Égypte. Alors le Seigneur rassemble les gens et donne l'amitié. Oui. Et je crois qu'il faut pas avoir peur de notre église pauvre. Я думаю, что не нужно бояться нашей церкви, хотя она бедная, конечно. Parce que, comme nous le dit Saint Paul, c'est quand on est faible qu'en fin de compte on est fort. Потому что, как говорил апостол Павел, сила Божия в немощах совершается. Et notre église n'est pas toujours attirante. Наша церковь, конечно, далеко не всегда выглядит привлекательно. Mais c'est comme un père ou une mère à l'égard de son enfant, il faut aller au-delà. Но так же, как в отношениях между родителями и детьми, через какие-то вещи нужно переступить. Скажите, пожалуйста, вот в реставрации собора Парижской Богоматери будут принимать российские граждане, а вот еще у вас очень буйствуют желтые жилеты. Почему же вот ваши христианские общины как-то их не приведут в порядок, как чтобы они более умно действовали? Alors, vous avez le mouvement des gilets jaunes. C'est quoi? Vous savez? Et pourquoi les chrétiens français ne peuvent pas calmer ces personnes? Les Gilets jaunes, c'est un mouvement social. Желтые жилеты – это такое общественное движение. C'est pas un mouvement spirituel. Оно не духовное. C'est un mouvement de mécontentement populaire sur des bases de souffrance sociale incontestable. Это движение, которое родилось в силу того, что действительно есть страдания, есть недовольство, и вот это движение протеста. Et qui montre, je pense, de manière extrêmement forte que le projet politique et économique de notre monde contemporain ne satisfait pas les hommes et ne satisfait pas les peuples. И я думаю, что это движение является знаком очень сильным того, что нынешнее состояние дел, вот нынешняя политика, устройство экономическое и политическое
не удовлетворяет людей и не удовлетворяет народ. Les emplois sont précaires, les familles sont déstructurées, les souffrances sociales sont absolument partout. Очень много общественного страдания, потому что семья под угрозой и разрушается, рабочие места исчезают, и найти работу очень нелегко. Il manque l'essentiel à ces personnes-là, c'est-à-dire l'amour. Но этим людям не хватает одной очень важной вещи, а именно любви. Alors la mission chrétienne, c'est d'apporter l'amour. Христианская миссия прежде всего состоит в том, чтобы давать любовь. Mais ça prendra du temps. Но это требует времени. Et je compte sur votre prière, madame. И я вот прошу ваших молитв, мадам. Скажите, пожалуйста, такой последний вопрос задам. Еще есть? Хорошо. Аппетит приходит во время еды. Хорошо, что он пришел. Скажите, не сфотографировать, я не... Скажите, пожалуйста, Мечев, он отрицал Сергеевность, он даже в Тихоновском направлении. Это мой первый вопрос. И второй вопрос, question numéro 2. Dites-moi s'il vous plaît, est-ce que vous connaissez M. Sosokin qui est l'abbé, le doyen, le prieur de l'église russe orthodoxe Saint-Serge, l'Institut russe orthodoxe qui se trouve à Paris, rue de Crimée. Il y a beaucoup de temps, j'ai visité cette église et je connais très bien M. Kranz Sosokin. Merci. Друзья, если у кого-то еще есть вопросы, еще и на французском. Второй вопрос был по поводу князя Осоргина, который был преподавателем и настоятелем церкви в Институте Святого Сергия на улице Крымской в Париже. Это был замечательный священник и богослов. И вот какое-то время это было, годы какие? Oui, et c'est une merveilleuse église avec une très, très belle communauté de priants. Et nous étions notamment en relation amicale et spirituelle et intellectuelle avec la famille Lossky, que vous avez peut-être rencontré, la famille Lossky. Мы знали очень хорошо семью Лосских, которую, может быть, вы тоже встречали. Qui enseignait la théologie à rue Crimée, à Saint-Serge. Ce sont des amis très chers de la famille. И отец и сын Лосские, они преподавали богословие в Сергиевском институте. Это были очень большие друзья нашей семьи. Et bravo pour votre français, monsieur. Et le premier question, quelles étaient les relations entre Père Alexei Мечев et Patriarche Tikhon et Patriarche Serge? Можно я постараюсь ответить на этот вопрос? Отец Сергий Мечев умер в начале 20-х годов. И это было еще до декларации Патриарха Сергия. Но я должна сказать, что общины, многие, в том числе и Мороссийская, оказались в числе непоминающих. Это были общины, которые сохраняли верность местоблюстителю Патриаршего престола, митрополиту Петру Полянскому, который тогда был в заключении, и которые не поминали, в общем, недостаточно канонические. Я не скажу самопровозглашенного, но не до конца канонически избранного Патриарха Сергия. Это была такая церковь, верная Патриарху Тихону. Спасибо. Еще один вопрос. Вы не могли бы немножко поподробнее рассказать о Полине? Если вы pouvez dire quelques mots sur Pauline. И, не знаю, удобно ли спрашивать, но хотела узнать. Я так поняла, что не так давно она ушла, правильно? И что семье, что детям, вам помогло пережить ее уход? Est-ce que vous pouvez raconter comment était Pauline
Et la deuxième question, peut-être que c'est pas trop correct, mais quand même je pose cette question. J'ai compris que Pauline est partie il y a quelques années déjà, et je comprends que c'était une grande perte pour toute la famille. Et comment vous pouvez résister à cette souffrance? Qu'est-ce qui vous avez aidé à retrouver la force de vivre? Pauline était une personne qui avait une foi profonde. Pauline была человеком одновременно очень глубоким. Et qui, à l'âge de 15 ans, partant avec son collège de Sainte-Marie-le-Lys à Berlin, И однажды, когда ей было 14 лет, она училась тогда в школе Святой Марии в Neuilly, они отправились в Берлин в путешествие. S'est trouvé au pied du mur en se disant mais comment pouvoir rentrer en prière avec tous ses frères et sœurs qui sont de l'autre côté du mur. И они были на экскурсии и видели Берлинскую стену. И тогда Полина в 14 лет сказала себе, что я могу сделать, чтобы моя молитва преодолела эти стены, чтобы эти стены были разрушены, и я могла соединиться с братьями и сестрами. Comment m'enrichir de la spiritualité orthodoxe et comment partager ma foi catholique avec mes frères et sœurs orthodoxes. Как я могу узнать богатство православной веры и как я могу поделиться богатствами моей веры католической с братьями. Et je dirais que Pauline a consacré une très grosse partie de sa vie à créer ainsi des échanges spirituels, des échanges amicaux, des échanges très simples, dont Marina est un des fruits, très savoureux. И Полина очень много лет своей жизни занималась тем, чтобы создавать связи, очень простые дружеские связи между православными и католиками. И вот я один из фруктов этой связи. Voilà. Pour que, en fin de compte, nos relations humaines soient des relations chrétiennes, au-delà des préjugés, des foi réciproques, au-delà. Потому что для Полин было очень важно, чтобы существовали живые отношения между верующими людьми разными, между людьми была дружба, несмотря на то, что в нашей церкви может быть много каких-то препятствий между собой видим. Et donc la joie de sa vie, lui, évidemment ses enfants, c'était précisément de nourrir ces liens qui n'étaient pas faciles à nouer à l'époque. И большой радостью ее жизни, ну, конечно, первая радость – это дети. У Полины Тири 5 детей. Но вторая радость – это трудиться ради выстраивания вот этих связей между церквами. Это было очень трудно в те времена, 80-е, 90-е годы. Ouais. Et les sociétés étaient quand même très fermées et beaucoup de préjugés faisaient obstacle à ces relations. Общество тогда было довольно закрытым, и было очень много препятствий, предрассудков, которые затрудняли открытость и дружбу. Voilà, donc sa vie, c'est fait de choses minuscules, mais toutes ces choses minuscules vont dans le même sens. Et je pense qu'elle a contribué de toute sa vie, elle a contribué à ce chemin lumineux entre deux spiritualités, avec un désir profond de vivre de l'Évangile, quelle que soit la culture reçue par les uns ou par les autres. И жизнь Полин состояла из очень маленьких шагов, очень простых вещей, но все эти простые вещи и маленькие шаги строились в одном направлении и были ради того, чтобы строить связи, строить мосты, отношения между людьми. И ради этого она, в
общем, жила, и даже тогда, когда было очень много внешних препятствий, она старалась их преодолевать. Et alors maintenant, comment vivre sans elle? Eh bien, il y a, je dirais, j'ai deux réponses. Et je ne cherche pas, évidemment, à me cacher la difficulté de vivre sans ma bien-aimée. И второй вопрос, как жить без нее? Конечно, я не хочу скрывать от вас, что жить без моей возлюбленной – это нелегко, здесь много трудностей. C'est bien sûr la prière, et ça ne vous étonnera pas. Но прежде всего мне помогла молитва. Et dans la prière, une chose nouvelle liée à ma situation de veuf m'a été donnée de vivre, c'est que Pauline est médiatrice du Christ. И вот, когда я молился, уже будучи вдовцом, то в молитве я поняла одну простую вещь, что Полина – это такая посредница между нами и Христом. Donc elle m'aide à aller vers Seigneur. Она мне помогает двигаться, проходить мой жизненный путь. Et puis, la seconde voie, qui a été merveilleusement décrite dans le livre du père Mitchoff, quand celui-ci perd sa femme. И еще один рассказ хочу вспомнить из книги об отце Алексее Мичеве, когда он потерял свою жену. Il va voir ici à Saint-Pétersbourg un homme très avancé en sainteté, Saint Jean Sergeev de Kronstadt. Он встретился здесь, в Петербурге, с великим святым, очень известным человеком уже тогда, отцом Иоанном Сергиевым Кронштадтским. En espérant être consolé. В надежде, что отец Иоанн его будет утешать. Et le père de Kronstadt lui dit, mais je ne suis pas là pour te consoler, tu es là, nous sommes ensemble pour partager la joie. И отец Иоанн Кронштадтский ему сказал, что мы с тобой встретились не для того, чтобы я тебя утешал, а для того, чтобы мы могли разделить радость. Et moi j'ai beaucoup prié pour que la tristesse ne s'installe pas chez moi, qu'elle quitte la maison. Et c'est dans la prière à l'Esprit Saint que j'ai trouvé, si je puis dire, cette joie douloureuse, joie d'un époux souffrant, mais joie profonde en Christ, grâce à la prière de l'Esprit Saint qui m'a aidé à faire fuir la tristesse de ma maison. N'est-ce pas les enfants? И я тогда стал молиться, потому что быть вдовцом нелегко. И вот Господь через Духа Святого дал мне такую радость. Это радость непростая, это радость, которая связана с болью. Это радость, может быть, горькая, но тем не менее я просила Господа, чтобы Тот дал мне радость ради моих детей. И в нашем доме действительно воцарилась радость, о чем дети могут свидетельствовать. Спасибо, да, поаплодируем, пожалуйста. Спасибо вам большое за откровенность, глаза на мокром месте, правда, спасибо за это. Merci pour votre sincérité. Спасибо вам за то, что вы издали эту книжку «Легкого ей полета». Мы благодарим вас и Марину, и всю вашу чудесную семью за то, что сегодня вы показали нам пример доброй человеческой дружбы, чистой, пример крепкой, прекрасной и любящей семьи. Светлая память вашей супруге, вашей маме. Всего вам доброго, до новых встреч. Мы надеемся, что вы приедете к нам еще в гости за сегодняшнюю презентацию. Мы вас все вместе еще раз благодарим. Merci à vous. Если кто-то хочет задать какой-то вопрос или подписать книжку, вы можете приходить к сцене. Есть такая возможность еще пообщаться с семьей Полины.
C'est déjà bien. Кто чем занимается? Спасибо. Тхири, он директор Wonderful. Yes. The bath. Oh no, we didn't sit there because we had to come there. It was more important here. Yes, was. Now there is a place for kids playing. Oh, wow. It's weird. Because there is a kindergarten near this place. And how do you know Marina? You work together, David? Okay. I don't know you, I know Marina. Monsieur, I work here All right. And you organize, you usually organize that kind of events? Okay. I can speak with all people about all things. Yes. Thank you too. You're Thank you very much. Да, ну что ж, правда, сейчас уже